Народ, тут такое случилось, вторую ночь что-то стучится в окно. Время, как видим, 4 часа. Вот, если слышно, кто-то долбится в окно. Кто-то подумает, что это фейк. Вы глубоко ошибаетесь. Вот, слышите? За окном никого нет. Если видно. А звук есть. Вот даже сейчас выйдем. Никого нет. А звук продолжает идти. Что это может быть? Ваше предположение? Через 15 минут звук пропал. Какие-то звуки с ванной доносились. Уже второй раз проверяю. Что вообще за херня творится? Вышел с ванны, опять какие-то звуки. Непонятные. Если слышно. Что за херня? Вы сами это видели, народ. Что вообще происходит? Минут 15 уже на дверь смотрю, пока ничего не происходит. Позвонил друзьям, никто не может мне поверить, вообще никак. Надо видео им скинуть будет. Что-то здесь вообще не то, ребят. Вы сами это видите. Вы сами это видите, ребят. Что это может быть?